1 ноября. Здравствуй, сад. И всем тоже большой привет. Пришла вечером прогуляться и посмотреть, как мне легла побелка, которая в прошлый раз вечером белила. Вот, я даже вот этот вот под климат здесь беленький. Ну, я так подумала, я все-таки его решила перенести. Я весной, наверное, его вот здесь вот откопаю и куда-нибудь в другое место вместе вот с этой. Ой, почему он будет карабкаться-то? Перенесу. Так, что там? Абрикосы вот я тоже побелила. Хорошо. Смотрю, как побелочка легла. Так что яблоньки. Еще у нас яблоньки. Вот. Хорошая беленькая штучка. Хорошо ложится и... Так, ну и груша здесь тоже побелила. Все нормально. Теперь я пришла, хотела вылить воду, оставшуюся там в ведре у меня. И так, еще хотела так, вон ту лестницу надо. Ага, так, лестница. Потом что-то еще мне тут вот не хватило. Ага, вот по этим камушкам. Теперь мне не хватает вот еще одного кружочка. Вот тут. Вот здесь, где штук роза. Прям вот, да, не хватает продолжения, чтобы завершающий кружочек из камней. Ну ладно, надо будет его где-нибудь посортировать и сделать тоже тут кружочек. Тогда будет законченный вариант. Так, ладно, теперь что-то мне тут не хватает. А, лестницу я хотела под крышу сюда спрятать, чтобы она там не мокла всю зиму. Сейчас я ее перенесу. Лестницу на веранду спрятала. Теперь нужно будет камушки пойти поискать, добить и порисовать их. Вот и звездку приготовила. Сейчас сделаем. Вот, теперь для меня получился законченный рисунок. А то не хватало. Все остальные потом тоже побелю. Так, ну все, как всегда в темноте. Вечерние прогулки до ночи. Вот. Я вот ограничила этот камушками штук розу. И теперь будет веселенько. Все остальное потом еще побелится, выровняется по-ровненькому. И будет хорошо. Ну все, прогулка 1 ноября закончена. Пора пойти домой. Будет еще погода. Снег у нас был, но он, естественно, растаял, потому что на улице плюс 3, плюс 5. Как-то так. Все, до встречи в следующих ноябрьских прогулках. 5 ноября. Вот и здравствуй, зима. Пока я работала ночи, потом отдыхала, к нам уже пришел снег, прилетел. Так что камушки свои я не успела, все камушки в саду не успела добелить, но ничего страшного. Вообще-то нам обещают еще потепление, и снег, наверное, растает. Но если нет, надо будет просто воду с извести слить и оставить. Ладно, поживем, увидим. Еще будет потепление, побелим. Нет, значит, весной. А весна уже скоро. И
я вот уже начала готовиться к весне. Вот купила вот такие вот фонарики новые для веранды или там для цветочков, не знаю, куда их вот поставила заряжаться тут в цветы. Проверяю, будет оно или как. Ладно, поживем, увидим, потом эту красоту в саду поставим. А пока будем встречать зиму. Вот мы разноцветные мои цветочки на окошке. Все, надеюсь, зима будет мягкая, теплая. Морозов я как-то не очень люблю. Вот и зима пришла. О, сугробов-то каких у нас за полдня намело. Ладно, еще обещают, что это растает. Так что, наверное, до свидания, сад, на зимовку.